радуга в полнеба. В жизни такой не видел. Сегодня рассвет после Кадр-Тун. Благословение Всевышнего коснулось всех, и прощение Его, и милость. Если бы мы, люди, сумели для себя это вовремя опознать, внять, вот, свои души настолько осветили, хвала Всевышнего. Боже, какая прелесть! Какая прелесть! Это все с 6-го микрорайона. Боже, какое чудо! Оно длится уже с самого рассвета. Падают капельки росы, вкусные такие, крупные. Но радуга бесподобная. Таких еще не было в моей жизни. Хвала Владыке, чья рука вершит господство над мирами. К Нему мы завершаем путь земной, что начат им. Хвала Аллаху, Господу миров. Боже мой, какая радуга! Она все больше и больше. Вот она как занимает уже. Боже. Субханаллах.